Всем привет, ребят, с вами Арсений Севченко. И сегодня мы будем играть в такой метель. Много блогеров записывала эту игру. Я в нее тоже очень много играю. Как я уже, посмотрите, мы уже тебе получил костюм доктора получил, маску клоуна, рваный мешок. Ну вот, клоун и рваный мешок — это самые главные. Это сегодня тоже главное. С кроликами, да. Ну, а по дороге я буду рассказывать себе, как улучшить. Я себе сейчас беру. И все выйдет не сильно. Ну, я делаю. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили. Не знаю, слышно он или нет. Но давайте я вам покажу. Я буду делать большие еще. Но я буду как-то, ребята, жестко спидранить. Идем сюда, ребят. Ну, например, либо нож, либо ключ, либо мы ничего не будем делать, потому что даже если мы заспидраним, ищем там свет, пароль идет, все равно мы не успеем это выключить. За 28 возможно. Я, может, можно попробовать, ну? Пароль можно рассмотреть, ну, почти невозможно. Даже если бы ты был нож, либо пулю, поливать, как бы лежал, либо ключ от этой двери, либо ключ от этой. Что-то здесь не так. Я даже там еще не был. Если съесть колбасу, то вот того, ребята, вы слишком сильно пожалеете. Вот колбаса самое главное. Я пока маску клоуна, маску клоуна, которую я очень старался выбрать, просто мега старался. Это надо было, ребят, пройти за 5-20 секунд со второй главы. Это было просто нереально. Я за 5-20 секунд просто, ну за 5 ханов, за 5-31 секунды я просто заспидал. Вот у меня колбаса, но мы не будем есть, я не буду совершать ошибку. Тут пароль тоже не рассмотришь. Нам нужен топор, чтобы, ребят, разломать саму конструкцию, эту дверь сломали. Конечно же, будет 519. Все, сразу давайте введем этот пароль. И тут лежит ржавый нож. А у вас там лежит ключ от двери шагника. Да блин, ну значит там что-то лежит. Если там топора, ручка, то значит мне должно было ломать дверь. Берем метлу, потому что, ребят, вы когда будете сейчас это откроете, вот эту дверку, там уходит вино, и вам надо метлу убрать. Да, тут ключ. Все, мы все на место положили. И метлу надо положить на место, а то он запалит. И что подразили. Еще дверь откроем. Я вам покажу секретную концепцию. Я все закрыл. Погоди. Что-то здесь не так. Вроде все есть. Ходим в капкан, потому что придешь в капкан, будет тотальная ошибка.
А, ну блин, сейчас звук будет такой. Ну, короче, что такое сыграем. Вот. Что такое сыграем. Ребят, если что, это было игра. Не обращайте внимания. Сейчас, конечно, упадет туда. Но хотя я туда вообще не ходил. Сейчас мы видим, ребята, откроем так, как у вас либо ручка от этого, либо ручка от этого, либо смазка. Чтобы... Короче, я вам покажу, что там будет. Там очень часто лежит смазка, там очень всегда лежит смазка. Ну блин, реально, он очень классно. Сейчас он идет на спеку. Концовочку. Все. Выбегаем. Согласен, мы не собрали тут. Ручка от ящика. Это от ящика, ребят, вот этих ящиков. Вот тут получится ручки нет, и мы туда ее переворачиваем. Тут должна лежать записка. Сидел у берегу один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Вдруг становилась туча в небе, погас огонь костра, из-за дождя исчезли воздух, остался месяц, и грустно взгляд этот. Подождите. Грозный взгляд, звезда и... Правильно? Нет! Ненавижу, что там попадаться. Ну нет! Да, ребят, вот и бумажка. Что-то здесь не так. Либо спидранность, короче, что он нас убил. Вроде все. Ну как, ну у нас просто погиб. За то, что мы... Во-первых, я сказал, что я не выключился, я его выключил. Потом открыл смазку, я это все открывал, потом быстро клик, но он все равно увидел, что я из клетки выбегал. Ну, ребят, давайте я покажу быстро, где мы будем. Блин, ребят, он меня еще будет бить. Нет, братан, не надо. Ладно, он нас не убьет все равно. На. Ладно, ребят, я покажу место, когда мы начали, получается, где мы были. Так, ребят, сейчас я вам покажу, что делать в учебнике. Сначала вы должны подключиться к карточку, конечно же. Во-первых, поискать ключ, потому что его тут нет почему. Ну, где ключи? А, вот. Потому что вот что-то началось уже на чемпионате. И искать отвертку. Вот. Я потому что просто проходил и увидел тут что-то. И вот, мне надо отключить крышку и включить ник. У нас будет секретная кольцо. Конечно, не будет свет. Ну, закрылся. Но я даже не верю, что вообще так будет, что она не нравится. Почему чердаки нет света? Ой, почему нет вообще, ты ходишь, где-то светильник еще. Могу объяснить. Вот. Вот сейчас. Туда выключал свет, потому что я собрал в чемодане лежал чемодан и закрылся. Убиваем дверь, ищем ключ, там не надо уже. Не знаю, где тут... Ну ладно, да, блин, цвет. Красавчик. Ребят, ну что сказать, я 5 раз уже слился.
я не мог вам показывать, как я скрывался, но прикол в том, что было вообще, я не мог скрываться, это вообще сложно. Сейчас игровка где-то сейчас находится. Я думаю, там находится сейчас гаечная фигня. Мы берем вот эту фигню, вставляем, берем магнит, который у нас оказался в чемоданчике. И забираем фигню для себя. Да, опускаем назад. Стоять! Отдай! Я заберу магнит. Мира, а если он проверит? Ты зачем проверил? Ребят, чтобы я вот показывала отвертку достать и там надо открыть и включить, это прям обязательно для секретной концовки, если хочете. Если необычно, то это не знаю, это банально. О, веревка, все, ребят, покажи, реально попасть так легко. Давайте открываем. У нас скоро, ребята, будет наконец вот, ребят, сейчас уходит на чердак. Решил поиграть в прятки! Класс. Конечно же, мы закрыли на веревку. Это главное, потому что еще на веревку не находится. Да харе! Скорее закрыть дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Что делать? Давай. Бежим скорее! Все, ребят, если бы мы не сделали открыли крышку, отвертка, то не получилось. Давайте не откроем составчики. Ё, я подумала, он уже к нам идет. Давай быстрее, дверь. Бежим, да, было? Все, мы уезжаем. А где он? Да блин, я был, не все. Реально, а что он не может просто выгнать на лифт и просто нас убивать? Ладно, я шучу. Хорошо, какой-то газ пустить. Ну блин, ну почему ничего не может делать? Кстати. Я убью эту комнату, что-то не может. Вот Белла выходит. Да, ребята, много времени. Ну, ребят, потому что я не спидранил. Ну что? Да, это секретная концовка. Сейчас будет с Алланом. Сегодня работа немного затянулась. Пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, кто бы поскорее вернулся домой. Не хотелось такого. Ой. Нужно выбираться отсюда. Черт. Да почему он открывается всегда? Нужно поскорее вернуться.
Ну еще и пин-код взломали. Главное, чтобы никто не заметил, что я вылезал из клетки. Ну уже за 50 секунд уже все открыл. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Завоняло жестко. Ой, фу. Видимо, показалось. Да, тратится очень время за то, что пока придет, пока что сделает. Пока она пердит, то дело делает просто. Я уже бесит сосед. Я хочу реально уже вторую метель, потому что реально уже... Мне первая метель меня тоже устраивает, но хочу уже другую новую, потому что, да, блин. А, вот смотри, ребят, новый Адель, да? Я прошел, я только там умею пройти плохую там противогазом, я там не умею. Я даже если все YouTube каналы посмотрю, то не пройду. Ребят, смотрите просто Топси. Топси реально хороший. Ну или смотрите своих блогеров. Черт. Что это за шум? Я еще успею. Я уже не успел. Вы смотрите, что мы успели. Мы уже успели, блин. Вот что сделать. Он не пойдет все равно. Погоди-ка. Отравить. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ему всегда кажется, но я не знаю, почему он сюда приходит. Я обожаю Топси, реально. Ну вот эту, ребят, вот эту я сейчас делаю концовку секретную. Я не смотрел. Что я смотрел в Топси, это только Адель. Все, я больше ничего не смотрю. Что это за шум? Подожди, что нам еще? А что нам делать? Больше ничего надо делать. Можно почилить под него делать. Ой, я пошутил, не надо, не надо. Сейчас он принесет на рычаг, да? Да. Давай, Григорий. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Слушай, ребят, я реально пошел. Видимо, Я показалось. вас не заставляю, вы можете смотреть меня без подписки, без лайка. Потому что я реально, у меня только одна мечта, просто подписаться. Реально. Я не сравниваюсь ни с кем блогером, мне вообще нравится. Получается, мне блогеры сами нравятся, я с ними не соревнуюсь, потому что, ну, блин, я против них никто. Ну, соревнуюсь одни, ну, мы уже не соревнуемся. Еще Таня. Нет, нет. Что? Нет, ты выбрать хочешь. Очень пойдет с комнату Эмили, пойдет к нам. Он еще холодный. Иди себе здесь все ставь, пожалуйста. Живо открывай дверь. Полетели. И киркой выламываем, ребята, вот тут. Да, вот тут. Покупать дырку. Не надо, чтобы у нас была кирка. Запомнила вот, оценить. Или вот тут. Вот туда лучше идти. И проходим.
Конечно же, это Юджина комната. Ну, собачка такая. Тут, короче, еще старый версия, которую мы делали. Даже и открыть ничего нельзя. Даже люка еще нет, даже колодец, блин. Блин, даже колодца нет. Еще тут вообще не работает. 1.8. И, ребята, надо идти к вышке, но я не пойду, потому что туда долго идти. Лучше наугад просто все поугадывать. 1.8.2. Мы можем сейчас просто с первого раза все сделать. И тут должна лежать маска кролика. Потом, ребят, в голове походу в голове блин, я уже не помню. В главе Юджина вы должны спасти ее концовку, и там будет лежать костюм. Вы его забираете. Вот и все. Поняли, ребят? Там лежит наша покойница. Мы видим, да? Ну вот наше все. Давайте у него календарь заберем. Что могу включиться по книгам? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Да вот он, красавец, уже стоит. Да? Соседушка. Где-то было еще что-то, подпеваем это все. Не буду проводить еще деньги, так. Хорошо, хватит. Да? Все, иду. Она чувствует. Вот это будет отправлять. Это будет костюм, когда будете... Ой, видео. Ну, можно сейчас обратно пойти. Больше мне нельзя выйти. Соседушка, ты что такой... Я не глаза вижу. Ну ладно. Закрою буду дверь. Я потом все сделаю. Ну и вот вышка, на которой вы должны подняться, это будет. А мы 3 вели, алло. Календарь память беру. Ну что делать, больше ничего и взять нельзя. Также можно посмотреть по колоде. Вот колодец, по которому я хочу. Ладно, ребят, такое было наша сегодня концовки Алана и Юджина были секретные. Потом в следующей серии мы будем концовку Эмили делать. Ну, может, когда будет уже выйдет Метель 2, будем снимать на Метель 2. Ребят, если вам понравилось, то поставьте лайк, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. С вами был я, Арсений 77. Всем пока.